мы с вами приняли решение о самороспуске. Закон про местное самоуправление не предусматривает самороспуска э, местного самоуправления. Не предусматривает. Как не... Да никак Молодцы, сказал. Да, слушайте, да слушайте, не, не, не а человек, человек. Я Конечно. не уважаю. Если вы найдете, я перелистал его. И про статус да. депутатов местных советов. И этот закон не предусматривает. Тем не менее, мы такое решение приняли. Но жизнь не может в городе остановиться. Правильно? А -а -а. Правильно. Поэтому самим сейчас отменить то решение не имеем права. Поэтому сейчас есть, я вижу такой путь. Суд. Прокурор на основании нашего письма должен обратиться в суд. А -а -а. И если суд скажет, что мы неправильно, не в соответствии с законом самораспустились, или скажет правильно, если он скажет правильно мы самораспустились, и скажет, как же нам действовать дальше. То есть мы сейчас, самый первый вопрос для нас надо уточнить, законны мы или нет. Понимаете? Я вам скажу... Просить прокурора, чтобы он осмотрел срочно. Просить суд, чтобы он осмотрел этот вопрос срочно. Не откладывал на далеко, далеко, далеко. А срочно. Потому что куча вопросов есть. Понимаете? Я вам говорю, когда в 9-м году я уже немножко говорил, я садился, любую зацепку находят и говорят, как я говорю, по формальному признаку, до свидания, все. Хоть ты будешь 100% прав по формальному признаку, то у нас в регламенте что-то нашли, то мы э, э, решение сессии одно, а в повестке дня другое, два слова не сходятся, до свидания. То есть находят любую зацепку, чтобы не оказалось, что мы сейчас с вами будем принимать какое-то решение, а оно будет нелегитимным, понимаете. Их надо решать. Потому что это громада города. И вопросы есть, их надо решать. Поэтому я думаю, что это самый лучший выход сейчас. Не собирать сессию не очередную. Если была Елена Ивановна, то мой вопрос был бы. Надо срочно написать такую бумагу, просить прокурора, пода тоже поехать, туда и просить быстро это дело рассмотреть. По, по телевидению, если вы смотрели, он сказал, что все, закон, все решения той сессии, когда у нас было 44-й, все законные. Но мы же там самораспустились. Я не не Можно сказать два слова? Я хочу сказать, я хотела на сессии сказать на прошлое, но не было возможности, потому что я хочу сказать, у нас голова был никакой, все рвали микрофон, выступали как хотели, что хотели, то и творили. И результат вот это мы маем, то шумаем. Я хочу следующее сказать. Вот есть у нас устав города. В Уставе города про после ничего не сказано. Правильно. Про законе, законе про выборы местного града, там сказано, как распуститься там референдум и так далее. Это тоже нам не подходит. Но законом разрешено то, что не запрещено. Мы внесли в регламент. Мы внесли в регламент этот вопрос. А этого нельзя было делать без поводжения на всех комиссиях. Без процедуры подписи, с юристами, согласования и вынесения этого вопроса. Вот я считаю, вот это было у нас прямое нарушение. Если у нас в регламенте четко написана процедура согласования, рассмотрения вопроса, и головы комиссии выносят этот вопрос, мы первый раз на сессии проголосовали против, а тогда все-таки под таким тиском, и мы приняли решение непонятно какое. Значит, все равно этот вопрос надо как-то решать. Хоть зама выбирать. Защо до юриста сюди пригласити? От пусть саме з'ясняємо. Правильно я говорю? Ми в регламенті, це головне рішення, Де я поставив, що це рішення не відповідає Конституції України і 70% статті закону України про місцеве самоврядування в Україні. Я не заведяв цю відповідальність і не завідував це рішення, так як воно не відповідає чинному законодавству. Я просто хочу сказать поддержать Людмилу Алексеевну, что у нас прошлая сессия прошла, как практически всегда приходит. 24 человека за, кто там против, плевать. Вылетел товарищ на трибуну, прокричал, давайте мы несем изменения. Не дали возможности послушать, тут такой хлопчик стоял, вот и кричал, что мы вас охраняем, он нафиг у нас охранял. Достроковое припинение, повноважен депутатами Севой Рады. Повноваження депутата місцевої ради припиняються достроково за наявності перелічених підстав, засвідчених офіційними документами, без прийняття рішення відповідної ради у разі його відкликання виборцями у встановленому цим законом порядку не було. Припинення громадянства України або виїзду на постійне проживання за межі України. Не було. Обрання або призначення його на позаду, заняття якої згідно з Конституцією України і законом, не сумісне з виконанням депутатських вражень, повноважень, не було обрання його депутатом іншої місцевої ради не було визнання його судом недієздатним або безвісно відсутнім не було набрання законної сили обвинувальним вироком суду, за яким його засуджено, до позбавлення волі, або набрання законної сили рішенням суду щодо притягнення його до відповідальності за корупційне правопорушення не було в нас таких підстав і повноваження депутата місцевої ради можуть припинятися достроково також. За рішенням відто без рішення, а це за рішення відповідної ради у зв'язку, набранням законної сили обвинувальним вироком суду, за яким його засуджено, і прочі спори щодо дострокового припинення повноважень депутата місцевої ради вирішуються судом. Очень больно и очень обидно, что те депутаты, которые, помните, последнюю сессию, чем закончилась, как я говорила, регламентность, скажите, кто как ходит, которые более половины заседаний сессии не ходят, прилетели, раскричались под давлением, нас заставили и все. Вам сейчас сказал юрист, что наши решения незаконны. Елена Ивановна, я не знаю, исполняет она обязанности не исполняет, она по Нет. факту действительно больна. Хоть мурашки там с нее требовал, покажи больничный, она сейчас лежит в отделении. Но она действительно она больна. Делает. В инфекционном она больна. Она, она очень не тяжело не больна. Я же, я же не да мы же знаем, что вы не против, понимаете? Бо я считаю, що нам надо, вот ми собрались, нам надо действительно, по-перше, ми, як депутати місцевої ради, повинні діяти в межах законодавства, а не в межах народної соборони, яка нас брала за глотки, кричала слава Україні! Ганьба! Понимаете? Давайте... Мы собрались здесь конкретно решать вопрос. Если мы собрались здесь конкретно решать вопросы, давайте, наверное, все-таки у нас есть юрист, это специалист. Кто тут еще у нас юрист и подскажите, давайте все-таки, я знаю, что документы находятся в прокуратуре, давайте обращаться в прокуратуру, прокуратуру все-таки для того, чтобы нам выйти из этой ситуации. Для того, чтобы выйти из этой ситуации. Кто сейчас может у нас вести сессию городского совета? Действительно такая вот сложилась ситуация. Ситуация патовая, и спасибо нам, мы ее сами сделали. Можно? Давайте будем отзывать свои голоса. Можно? Ну да, сейчас. сейчас. Уважаемые коллеги, я хочу сказать о том, что мы, как городской совет, имеем по закону, по закону возможность преждевременно сложить полномочия только в некоторых случаях. Один из случаев, Подпадает наше действие. Это незаконность, несоблюдение Конституции. Мы, проголосовав те вопросы, которые мы поступили незаконно, супреч закону, нет там такого самороспуска. И, естественно, супереч Поэтому, Поэтому, значит, решение суда, я считаю, оно должно состояться. Эти решения суда могут быть два. Одно признать, что мы поступили незаконно послать нас на Место, выборы, и тогда мы будем иметь компетенцию до первой сессии там законно написано и второе это сказать что мы там хорошие оставайтесь работайте до этого Нет, самого. поэтому ну, это, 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 это не важно это частность это частность для критики о том же. что мы сейчас Приняв такое решение, не являемся сами депутатами. Мы сами являемся нарушителями закона. Поэтому я не вижу возможности принимать решение, то есть голосовать как депутат. Как гражданин, ну пожалуйста, член профсоюза, да. Но как депутат я не имею права. У нас нет такого, что сложить полномочия и город остается без класса. До нет такого. Есть закон, который это четко говорит. Также вот сейчас даже при президенте, при, при всем, когда нет президента, то исполняет его обязанности человек. Также и наша рада. Пока не изменится следующее, то мы исполняем свои обязанности. Что касается отозвать голоса, у нас в регламенте только прописано, что мы голосуем или открытым голосованием, или поименным голосованием, или закрытым. В данном случае, когда у нас проводилась сессия, мы голосовали открытым голосованием, но не поименным. И кто как голосовал, неизвестно. И потому отозвать свой голос сейчас я не знаю. Например, ну, кого-то может на сессии не было, он скажет... А я отзываюсь в голос или так, ну, проверить. Поэтому и Нет, съемка, это за... съемка это съемкой, но Вообще протокольно, не, протокольно не велось, все. кто голосовал за, кто голосовал против, кто утримался. Это Такого не было. Такого не было. В ну, четко ну, это да, все да, прописано. Да, в да, в это четко прописано. Потому что... Потому что за, против, утрималось. Но там не говорилось конкретно, какой, а вот кто из депутатов говорит... голосовал за, кто против, Меня кто утримался. Э, Потому как, как предложение просто здесь действительно здесь, решение, писать, решение оформленное Горсоветом, оно сейчас у прокурора и пускай он прокурор или суд вызначает, законно это было или не законно. А, а мы продолжаем депутаты свою деятельность до, э, до входа сюда следующих, следующих депутатов после выборов. Независимо, это будет в 2015 году, как, как нас избирали, или осенью в 2014, как это может принять Рада, или это будет вот летом, если примут наши решения самому. Статья. Достроковое припинение депутата місцевої ради. Депутата, а не рада. Слушайте дальше. Повноважения депутата місцевої ради могут припинятися достроково Також за рішенням відповідної ради у зв'язку з особистою заявою депутата місцевої ради складанню ним депутатських повноважень. Ви ну, слухайте, тому що два юриста, три мнення. ви слушайтесь з особистою заявою депутата, не письмовою там, не установлено якоїсь то форми. Є рішення Конституційного суду, що депутати можуть. І з'явіть свою волю ну, любим путем, в тому числі і рішенням. Більшість людей служило своїм голосуванням 28 себе повноваження особистої заяви. тому і вносяться зміни в регламент, що така заява може бути і в такій формі, тобто усно може бути. Слухайте, слухайте далі. Не один прокурор не може скасувати це рішення, тому що пункт 3 каже. Спори щодо дострокового припинення повноважень депутатів і місцевої ради вирішуються судом. Все. крапка, не прокурором. По поводу спора та легітимне наше рішення, якщо ви пам'ятаєте, в цьому рішенні був пункт 2, де написано, що звернутись до Верховної Ради про призначення позачеркових виборів. Так от пункт 6 закону України про місцеве самоврядування каже, так і каже. Що сільська селищна, міська, <клес> районна, в місті Рада, повноваження якої достроково припинено за рішенням місцевого референдуму, а також Рада, що є до якої Верховна Рада України прийняла рішення про проведення позачергових виборів, продовжує діяти до обрання нового складу відповідної ради. Це не регламент, це закон. Не треба бути, да, ви тут кома стоїть референдум або рішення Верховної Ради. Що що бу... Як бу... Шарі... Так ми, Ради, як Ради, Ради. Ради. Так, ком... ми ж звернулись звернулися до Верховної Ради, що ми з себе своєю особистою заявою, форма якої не встановлена закону, не не, закону вимагають по, ви по закону, як що... є. Значить, це. для того, щоб по закону пункт третій треба читати, виключно ви имеем то, что есть на сегодняшний день. Скажем, то, что собрались люди здесь, это уже было следствие чего-то. Следствие какой-то неправильной работы, неправильного обращения, неправильных каких-то действий. И я считаю, каждый депутат, который носит это звание, он должен отвечать каждый за свое деяние. Что он делал, как он делал, и мы понимаем, почему народ так вот весь ну встал действительно на дыбы, потому что ну неудивительно удив... не ни не для кого, что кто-то отправлял тех же самых тушек с палками, пожарею передавала держаки от лопат, и кто-то ехал, кто-то эти деяния делал. Так кто он делал? Пусть он это и ответит. На сегодняшний день я считаю, что нам в первую очередь сегодня что нужно сделать? Нужно, чтобы исполком не остался без власти и, и без контроля. Того человека, который ответственный. С первой минуты, когда произошло, вот у нас последняя сессия была, я до каждого подходил к зернию, говорил, ребята! законно это, незаконно, назначьте человека ответственного, который с утра до вечера должен быть в исполкоме. Который хотя бы может встретить людей, объяснить, сказать и координировать какие-то движения. Если мы считаем, что незаконно прошла сессия, скорее всего, что это так и есть, ну опять же, это должен быть здесь человек, который будет делать какие-то действия. Если мы сегодня возьмем, докажем что-то, вот мы все скажем, незаконно мы не хотим уходить, мы вот держимся здесь за стол и будем тут за столом. Там. Не, я, к примеру, говорю, что будет? Мы завтра опять дождемся людей, которые начнут ломать, крушить, возмущаться. Нам это не надо. Потому что нам это не надо. Мы не хотим брать и делать здесь какие-то революции и искать каких-то вещей. Я считаю, что каждый человек, который на сегодняшний день, мы все есть депутаты. Будут выборы, пройдут через неделю, через месяц. Придет кто-то лучше нас, дай Бог. Захотим мы участвовать, опять же, скажем, в выборах. Никто не запретил, мы будем заниматься. Если у кого-то есть конкретно вопросы, что кто-то что-то сделал неправильно, какие-то деяния. Ведь неоднократно мы поднимали и у себя на фракции этот вопрос, что, ребята, нельзя ни в коем случае, чтобы проходило, что нас много, наши голоса пройдут, и мы продали. Ну, правильно? Это, это неправильный подход, потому что мы должны в первую очередь, у меня лично, у меня ни к одному депутату не менялись ни в коем случае отношения. Когда мы были, скажем, регионы правили или там в предыдущей сессии, вот мы все как общались, так и общались. Есть какие-то вопросы, мы их обсуждаем. То, что в городе какие-то движения, какие-то выделения каких-то вопросов проходили неправильно, что возмущается народ, мы должны в первую очередь признать это признать ошибки, которые были неправильными. Если это нужно, любое, вот мое деяние, неправильно что-то, я должен принести извинения и сказать, я не прав в том-то, в том. -то. Мы понимаем на сегодняшний день коммунальные предприятия наши, все коммунальные, они работают неправильно. Они могли работать так еще 20 лет назад. На сегодняшний день я могу вам привести пример. Вот когда я столкнулся с хлебзаводом, я пришел на хлебзавод, что я увидел? Какую картину? Пять замдиректоров, шесть бухгалтеров. Так это получается, извините меня, на одного сошкой, семь с ложкой стоит. Вот точно такая же структура и у нас в коммунальных предприятиях. И если мы на сегодняшний день не начнем смотреть, не начнем что-то делать, нас народ не поймет. Мы сейчас можем отстоять и сказать, ой, мы были в бреду в каком-то, мы испуганы были, мы проголосовали, все свернем, давайте через суд отсудим и опять скажем, все, мы на коне. Да не на коне мы будем. Мы будем просто непонятые люди, людьми нашими, желтоводцами. Есть какой-то вопрос? Давайте его обсудим всегда. Есть активисты, которые готовы прийти, что-то высказать здесь. Пожалуйста, пусть говорят, что мы делаем неправильно. Если что-то делается неправильно, нужно, пусть люди нам скажут. Мы не должны бояться. Ведь вспомните, почему получилось? Пришел Лелека с активистами, хотел взять слово. Мы все депутаты проголосовали не дать ему слово на сессии. Ведь вы помните этот момент. Да. Что сделал Лелека? Он людей. взял людей и повел в парки. Так вопрос, если эти есть какие-то замечания, так давайте их услышим, не будем мы от них сейчас отбиваться. И... Да не надо это рассказывать. И все... Есть процедура. Пожалуйста, Ее я имею делать. право на свое мнение, я его говорю. Хотите делать по-другому, пожалуйста, делайте. Мне нечего стесняться, скажем. Я не отправлял никаких тушек, я не вооружал их палками и не, и не отправлял меня? автобус. Нет, я говорю то, что было в городе, было. Почему никто это не признает? Так вопрос, если эти есть какие-то замечания, так давайте их услышим. Не будем мы от них сейчас отбиваться. И... Да не надо это рассказывать. И все... Есть процедура. Пожалуйста, Ее я имею право на свое мнение. Я его говорю. Хотите делать по-другому, пожалуйста, делайте. Мне а, нечего не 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 стесняться, право. скажем. Я не отправлял никаких тушек, я не вооружал их палками а тут... и не, и а... не, не отправлял взгляд? автобус. Нет, сидят, нет, я говорю, то, что было в городе, было. Почему никто это не признает?